Всем привет, друзья! Вы на канале Safe A World. Сегодня я для вас расскажу историю. Приятного просмотра. Алексей никогда не считал себя героем. Он жил один в деревянном домике на окраине поселка в Архангельской области, работал егерем и каждую зиму обходил километры лесных троп, следя за капканами, следами браконьеров и состоянием леса после снегопадов. В ту зиму все было как обычно. Хруст снега под сапогами, сухой воздух, затянутые тучами небеса и почти абсолютная тишина, прерываемая только скрипом деревьев и щелканием наледи на ручьях. Но в тот день что-то пошло не так. Он заметил странный след на просеке широкий, с явными следами волочения задней лапы. Сначала он подумал, что это раненый лось, но когда увидел капли крови и характерные когтистые отпечатки, понял, что по лесу плетется медведь. Это само по себе было необычным. В феврале медведи спят в берлогах. Этот, судя по всему, был разбужен слишком рано, возможно, попал в капкан или его потревожили браконьеры. Идти по следу крупного, испуганного и, скорее всего, раненого зверя – дело опасное, особенно в одиночку. Но Алексей не мог оставить это просто так. Он знал, что медведь, оказавшийся в такой ситуации, не выживет сам. Либо умрет от истощения, либо озвереет от боли и станет опасен для людей. Он шел по следу несколько часов, пробираясь через лес, где сугробы доходили до пояса, а солнце то появлялось, то снова скрывалось за густыми облаками. В какой-то момент он увидел, как снег впереди был сбит, будто кто-то крутился на одном месте. Подойдя ближе, он остановился. Среди белого покрова лежал огромный бурый медведь. На первый взгляд он не дышал. Но когда Алексей сделал осторожный шаг, зверь слабо дернул головой и поднял взгляд. У него была зажата передняя лапа в старый капкан. Ржавый, проржавевший металл врезался в плоть. Медведь не рычал, не шевелился, он просто лежал и смотрел. Алексей понимал, что любой резкий жест может стать последним. Он достал из рюкзака нож, кусачки и металлическую пластину, чтобы попробовать разжать капкан, но медведь даже не попытался напасть. Он только дернул лапой, когда человек приблизился вплотную, и тогда Алексей увидел, что зверь полностью истощен. Дыхание у него прерывистое, бок медленно поднимался и опускался, в глазах ни злобы, ни страха, только абсолютная усталость. Разжимать капкан было мучительно долго. Пальцы немели от холода, металл был натянут так сильно, что с каждым движением Алексей боялся повредить кость. Медведь несколько раз вздрагивал, но не вырывался, будто понимал, что человек не причинит вреда. Когда, наконец, удалось освободить лапу, зверь с трудом приподнялся. Алексей сделал шаг назад, и тогда все, что он сдерживал в себе за последние минуты, нахлынуло. Страх, напряжение, осознание того, что он только что стоял лицом к лицу с хищником весом под 300 килограммов. И вот тут случилось то, что до сих пор вспоминает не только он, но и все, кто потом слышал эту историю. Медведь встал на лапы, пошатываясь, обернулся, посмотрел прямо на человека. Его взгляд был не как у зверя, а как у кого-то, кто понял, что ему только что подарили шанс на жизнь. И вдруг он зарычал громко, глухо, как будто не угрожающе, а предупреждающе. Алексей отшатнулся, сердце застучало в груди, он подумал, что зверь все же решил напасть. Но медведь не двинулся. Он развернулся и медленно, с трудом, пошел прочь, оставляя за собой темные пятна крови на белом снегу. Алексей стоял и не двигался, пока тот не исчез за деревьями. Он не чувствовал ни героизма, ни гордости, только осознание того, что только что увидел что-то большее, чем просто дикую природу. Это был момент абсолютной тишины между двумя существами, где один мог уничтожить другого, но ни один этого не сделал. Позже он никому не мог доказать, что это действительно произошло. У него не было фото, не было видео, только старый разорванный капкан, который он принес домой и повесил в сарае, как напоминание о том дне,
когда он впервые посмотрел в глаза дикому зверю и не увидел там ни злобы, ни ярости, только боль, доверие и то, что он никогда не забудет. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, где наши авторские истории выходят каждый день.